Жили Ванька, двоима с матерью. Житишко у них было самопоследно. Ага. Не послать некуда. И в рот положить нечего. Однако Ванька каждый месяц ходил в город за пенсией. И пенсию за отца получал. Всего-то одну копейку. Thank you.
День? А лампы горят? Толь богата! На крыльце выгуляли, наш глаза зашурили. От царского дворца до ихнего крыльца мост хрустальный. Как колечко светит. А по мосту машинка сама себе ходит. Ходит. Ну, мама, облакись помаднее. Да поди зови императора этого диву глядеть. А я как жених на машинке подкачу. Вставились в каютку. Thank you.
Та
стеклянный мост хрустальный подняло и на Русь потащило. Это царевна со своим дружком в каком-то месте неаккуратно выпали и просили в болото. Жили Ванька двоима с матерью.